назаренный потолок ложились тени, скрещение рук, скрещение ног, судьбы скрещения. И падали два башмачка со стуком на пол, и воск слезами с ночника на платье капал, на платье капал. И все терялось в снежной мгле седой и белой. Свеча горела на столе, свеча горела. Сойдет ли ночь на землю ясная, звезд много блещет в небесах, но ты одна. На юг всему конец. В незабываемом волнении я посетил тогда дворец в его унылом запустении. Или просто рук не разнимут двое.
каждом доме, друг, есть окно такое. Крик разлука встреч. Ты, окно в ночи, может, сотни свеч. Уж ты свечи. Нет, и нет уму моему покоя. И в моем дому завелось такое. Что взгрустнулось о тебе, то не первое томление. Все не так, не по себе, даже пение уж не пение. Все не так, не по себе, даже пение уж не пение. Огонь. Есть у огня свои законы. Огонь войны в людей вселяет страх. Покоем дышит он в каминах и кострах. Но есть огонь невидимый, иконы. О, как блаженно жгут лучи твои! Сжигай меня, икона! Я не струшу, я знаю, ты сожжешь мои грехи! Чтоб отогреть измученную душу. Взрыв во вселенной, чтобы...